Так, ребята, привезли нам такую машину на продажу. Охота, рыбалка, может военным. Это джип, джип чероки 2006 года с объемом 5,7. Ребят, машина вся обслужена до мелочей. Для рыбалки, для охоты машина на полном приводе, короче. Тут рассказали за нее за лебедки, за люстры, за колеса, но на самом деле э, то, что мне человек рассказал, я вообще ничего не запомнил. Но я думаю, э, люди, которые разбираются в этих автомобилях, они и сами все поймут. Если надо, приедете, наберем властных и властник все расскажет. Какие тут лебедки стоят фирмы Какая тут люстра фирмы Какие тут амортизаторы Потому что здесь он говорит только бампера Весят что-то по 50 килограмм Ну тут короче Я на самом деле не знаю реально Что здесь рассказывает за эту машину Машина 2006 года Машина на автомате Машина с мотором 5.7 Машина вся обслужена На хорошей резине Машина кожаная Кожаный салон у машины датчик мертвых зон, ну такой вот аппарат. Пробега на машине 230 тысяч километров, 4 стеклоподъемника, кожа, автомат, тут музыка, камера заднего вида, управление на руле. Неплохой автомобиль, ребята, поэтому кому надо, приезжайте, звоните, он будет стоять у нас на площадке. Наверху вообще тут резина вся новая, люстра по бокам, впереди, сзади. Ну, короче, тут заряженный, реально заряженный аппарат. Ребята, машина будет стоить 16 тысяч долларов. Кому интересно, приезжайте, смотрите. Властник говорит, к диалогу по этому автомобилю я готов. Поэтому покажу вам еще, какая тут лебедка. Но на самом деле я не волоку в этом все, если честно. Поэтому еще раз скажу, джип широкий, 2006 года с объемом 5,7 на автомате. Обслуженный весь до мелочей. Заряжены тут ксеноны, люстры. Все, все по машине есть. Кому интересно, 230 пробега. Амортизаторы тут какие-то все новое Резина вообще в идеале. Диски титановые тоже в идеале. Короче, город Киев, улица Мрии, 30. Автомобиль чекает своего покупца. Всем гарного дня. Божаю всем здоровья и самое главное мирного неба киев улица мрии 30 ждет нового владельца на этот автомобиль всем еще раз хорошего дня приезжайте смотрите пока пока